Привет, смотрящий. А что если смешать Kinita Pet с Inscription и добавить туда лысого Марио? И из этого получить хоррор-игру с интересным сюжетом и головоломками? Давайте узнаем, что будет с теми, кто разработает такую игру в полной истории Бенни Баш. Мы играем за неизвестного человека, который в поисках пропавших детей в лесу приходит к хижине, так как он получил послание, что в ней находится картридж с игрой, связанный с пропажей детей. Подходя к двери, мы понимаем, что она закрыта на ключ, который мы находим за черепом, висящим над дверью. Внутри хижины находятся непонятные устройства, а дверь за нами запирается. Рядом висит картина с изображением кого-то в красном, в пещере. Нам не нравится эта картина. Левее мы находим чемодан, в котором лежит картридж с игрой Бенни Баш. Его-то мы и искали. Мы засовываем картридж в приставку, которая расположена рядом с телевизором, и запускаем игру. Добро пожаловать в Бенни Баш. Я так счастлив, что ты тут. Я Бенни. Позволь мне рассказать тебе, как тут все устроено. Ой, вау, погляди-ка, здесь можно выбрать мир. Нас ожидает столько приключений, не могу дождаться. Некоторые из них удивят тебя, но не волнуйся. Я всегда буду рядом с тобой. Отлично, давай перейдем в наш первый мир. Выбери остров Баши и гляди, когда будешь готов. Теперь давай выберем наш первый уровень. Мы переходим на уровень «Зеленые поля». Вау, я просто в восторге, что снова могу поиграть с кем-то. Мы так с тобой повеселимся. Идем поиграем вместе. Игра выглядит как копия Марио, только вместо него у нас лысый Бенни. Погляди на все эти монетки, что я разместил для тебя. На нашем пути будет много испытаний, но я тебе доверяю, а это не дай мне умереть. Если умереть, то Бенни скажет нам. Эх, как жаль, ты потерял жизнь. Но не волнуйся, у нас еще будет шанс на победу. А если снова умереть, то он скажет. Уф, меня уже напрягает все эти смерти. Ты можешь хотя бы постараться играть лучше? Ну а если истратить все 5 жизней, то мы увидим такое. Пути назад нет. После всех трудностей, с которыми ты столкнулся на своем пути, тебя все же поймали. Отныне и навек ты очередная частичка мира Бенни. Это является первой концовкой игры. А вы знали, что Case for Gamers – это одна из самых выгодных и доступных платформ для покупки цифровых товаров? Здесь ты найдешь игровые ключи на все игры, возможность приобрести любую игровую валюту, а также нужный вам софт и многое другое. На Case for Gamers суперудобный способ пополнения Steam во все регионы. Россия, Казахстан и другие страны бывшего СНГ. Минимальная комиссия составит всего 3%, которая является одной из самых низких на рынке. При этом за каждую покупку будет начисляться до 10% кэшбэка, которым можно оплачивать 20% от стоимости следующих приобретений. Case for Gamers предлагает самые удобные способы оплаты, такие как СБП, карта МИР и криптовалюта. Я сам часто пользуюсь данным сервисом, поэтому вы можете быть уверены в его безопасности. К тому же, по моему промокоду МАЗАЙ вы получите скидку в 15% на любую покупку. Ссылка на Case for Gamers в описании под видео. Как вы понимаете, по мере прохождения уровней Бенни будет рассказывать о себе. Знаешь, иногда я чувствую себя таким одиноким. Зачем они меня создали? Это было незабываемое приключение. Хочу еще. Под конец уровня мы видим дверь и кружки с разными цветами. Нам нужно их запомнить. Ха-ха, я это обожаю. Мне так не хватало новых друзей. С тобой я буду играть целую вечность. Идем, давай выберем другое приключение. Мы переходим на новый уровень остров Баши. Я так люблю играть с тобой. Я вновь счастлив благодаря тебе. Пошли познакомимся с Башей. Эй, Баша может показаться тебе немного странным, но таков уж он есть. Не обращай внимания, я всегда буду тебя защищать. В итоге мы добегаем до этого Баши, который сидит в кустах в виде черного силуэта и говорит нам. Меня зовут Баши. Я не лучший собеседник, но... Ты мне нравишься. Просто продолжай играть, хорошо? А ты же вернешься, правда? Когда солнышко сядет, тогда
Нам будет проще. Ха-ха, Паша такой весельчак. Я уверен, он тут веселится больше всех. Мы добегаем до конца уровня и снова видим дверь и кружки с разными цветами. Нам нужно отойти от игры и посмотреть на разноцветные кнопки. Посчитав их порядок, как нам показали на уровнях игры, мы получим пароль 7135 от двери, которая расположена на соседней тумбочке. Откроется дверь, и мы достанем пиксельный тайл. Он похож на элемент пиксельной игры, вот только он настоящий и вполне осязаемый. Вернувшись в игру, мы переходим на новый уровень «Дикие джунгли». Погляди-ка на это место. Освещение здесь, конечно, странненькое. Пробираясь через уровень, мы добегаем до надписей, предупреждающих нас словами «Помоги, беги, я мертв, я прячусь». А рядом находится ультрафиолетовая лампочка, которая каким-то странным образом переместилась к нам в реальный мир. И она поможет нам увидеть скрытые надписи. Ха-ха-ха, мы так здорово повеселились, скажи. А ты знаешь, кто я? Просто мне нужно это знать. Ха-ха-ха, теперь ты мой самый лучший друг. Давай мы будем играть целую вечность, хорошо? А еще вот тут QR-код. И еще ссылка в описании на мой телеграм-канал «Мозайский чай». Подпишись, пожалуйста, спасибо. Мы отходим от игры и находим переключатель для ультрафиолетовой лампы, который мы активируем и видим вокруг скрытые надписи с просьбой о помощи, о сожалении, что он в кустах, он тут, выхода нет, что это он виноват, прости и беги. На картине в углу хижины мы видим выделенный круг, в котором находим стрелку для часов. Рядом мы видим часы, в которых отсутствует минутная стрелка, которую мы только что нашли, и зеленым цветом выделено, как их нужно расположить. После этого нам нужно зайти на второй уровень и вернуться к Баше, который будет говорить нам фразы задом наперед, и внезапно мы окажемся в его мире. Подойдя к нему, он начнет произносить те же фразы, но мы должны сказать ему последнее слово каждой из них. В ночи он прячется от глаз. Я становлюсь сильнее в тот час. Из кустов я выхожу, только в мраке я живу. И резко нас переносит в темный лес, в котором Баша нам хочет что-то показать и просит найти его. Мы доходим до развилки и видим 3 тропинки. Слева путь к Джеку, справа к Ною, а прямо к Софии. Сначала мы идем в сторону Джека, и нас постоянно пытаются напугать. В итоге мы доходим и видим его могилу. А Баша говорит нам, что они были так счастливы. Джек Картер в возрасте 9 лет пропал в лесу недалеко от дома. Затем мы идем в сторону к Ною, и у его могилы Баша говорит нам, что это не его вина. Ной Картер в возрасте 7 лет пропал в лесу недалеко от дома. Начинает идти кровавый дождь, а мы направляемся к могиле Софии, у которой Баши просит нас положить этому конец. София Картер в возрасте 3 лет пропала в лесу недалеко от дома. Мы получаем пиксельный тайл и ключ, чтобы пройти на следующий уровень с названием «Дорога в никуда». Мы добегаем до кнопок с разноцветными ячейками. Из-за ультрафиолетовой лампы на тумбочке отметились крестиком нужные нам ячейки, которые мы выставляем в игре так, как они указаны. За это мы получаем пиксельный тайл. Бенни снова обращается к нам. Вау, не верится, что ты прошел все этапы на нашем первом острове. Ты действительно хорош. Давай еще поиграем. Мне так хочется изучить тебя поглубже. И не забывай, что мы всегда можем отправиться в новые миры на экране выбора мира. Тебе лишь нужно разблокировать их. Мы видим, что у мира Каменный остров не хватает несколько пиксельных тайлов, которые мы уже собрали, и переносим их в игру через наш инвентарь. Открывается новый мир. Ха-ха-ха, мы с тобой так сближаемся. Для этого друзья и существуют, правда же? Тебе нравится играть со мной? Конечно, нравится, ха-ха-ха. Я же такой веселый. Мы уже очень близки. Я чувствую, что пора. Бенни устраивает нам викторину, где задает нам вопросы, и мы должны выбрать ответ из 2 предложенных. Давайте выбирать те ответы, которые ему не понравятся. На вопрос, какой цвет нам нравится, мы выбираем голубой, хотя ему нравится красный. На вопрос, что мы любим, игры или книги, мы выбираем книги, и ему снова не нравится наш ответ. На вопрос, любим ли мы своих друзей, отвечаем «нет». И Бенни говорит нам, что мы настоящая зануда. На вопрос, хотим ли мы обзавестись лысым другом, мы отвечаем «нет». И Бенни отвечает нам на это: Я тебя ненавижу, выметайся. Дверь на выход из хижины открывается, и мы просто уходим.
Тебя даже Бенни не любит. Черт возьми, чем тебе не угодили лысые люди? Это является второй концовкой игры. Если мы ответим на все вопросы так, как этого хочет Бенни, то он задаст нам последний вопрос, без вариантов ответа. Ты отдашь мне свое тело. Нас переносит в какой-то офис с фигурой человека, где мы находим запрос на отмену проекта, из которого мы узнаем, что перед нами руководитель проекта компании по разработке игр, который сообщает нам о неописуемых угрозах, к которым может привести новая технология. Он просит аннулировать проект и считает, что есть достаточно доказательств, чтобы сделать вывод. В противном случае он вынужден будет подать заявление об уходе из компании. И что его зовут Итан. Затем он берет телефон и начинает звонить. Мы оказываемся в хижине и слышим звонок от Итана, который сообщает нам пароль от деревянной коробки рядом с телевизором. Кодом оказывается его имя Итан. Это и есть тот, кто передал нам сообщение о хижине и игре. Внутри мы находим безымянный картридж. Мы вставляем его в приставку, и начинается игра «Сон Итана», в которой Итан возвращается из хижины в лесу, где мы сейчас находимся, в которой он спрятал картридж с игрой от людей и направляется в офис компании по разработке игр Авernus, где и была разработана игра Бенни Баш. Кстати, Авернус – это озеро около Неаполя в Италии, в древности считавшееся входом в ад. Внутри здания компании мы находим записку, в которой Итан не разделяет общей радости над разрабатываемым проектом, потому что ему кажется он странным, будто они делают что-то непостижимое, выходящее за рамки того, на что способны технологии. Он надеется, что это чувство пройдет. Глубже в офисах мы находим еще одну записку Итана, в которой он рассказывает, что ситуация ухудшается, что его лицо, видимо Бенни, смотрит на него во время разговоров и вселяет в него омерзение. Все думают, что он параноидален, но он клянется, что это нечто большее, чем просто игра. И он чувствует, что оно знает о его догадках. Еще глубже в офисах здания мы находим последнюю записку, в которой Итан хочет положить этому конец. Он собирается остаться на работе допоздна и дождаться, пока не закроют компанию на ночь. После этого, когда он останется один, взять ключ от подвала и выяснить, что происходит. Мы берем ключ в офисе директора и направляемся ко входу в подвал. Но вдруг выключается свет и появляется Бенни, который начинает преследовать нас. Нам удается добежать до входа в подвал, в котором мы обнаруживаем следы крови и какой-то пульсирующий шар, по-видимому, ядро сознания игры. Мы заходим в компьютер и пытаемся отключить ядро. Но нам нужен мастер-ключ, пароль для отключения. Раздается звонок от Итана, который сообщает нам, что ничего не выйдет. Он думал, что помнит мастер-ключ, но кажется, его поменяли. Но он знает, где можно найти пароль. Нам нужно продолжать играть с ним, ведь это его мир. Так что если он и прячет что-то, то только там. Он рассчитывает на нас. Мы меняем картридж обратно на игру Бенни Баш и продолжаем играть в его игру. Вокруг нас изменилась хижина и появились новые предметы и загадки. Какой-то камень, рядом коробка с кодом, какое-то стихотворение с недостающими частями. И на картине в хижине как раз находится одна из частей. Мы заходим на уровень «Глубокая пещера», где, пробираясь через препятствия, добегаем до Баши, который рассказывает, что он любит писать стихи и дает нам недостающую часть стихотворения, которое написано специально для нас. Бенни говорит, что Баша даже не способен и слова сказать, а мнит себя талантливым писателем. Мы добавляем последнюю часть к стихотворению и читаем его. Искра мечты в ночи зажглась, умом та тварь вдруг завелась. Я лик создал, я имя дал, а он жестоким злобным стал. Меня втянул дыхание сжав, живую смерть мой мир сковав. Трепещет куст, лицо как ночь, возврата нет, мне не помочь. Из этого мы можем сделать вывод, что Баша создал Бенни, который стал жестоким и начал издеваться над всеми, кто играет в игру, постепенно затягивая в свои миры, из которых нет выхода. А Баша спрятался в кустах и боится противостоять Бенни. Мы применяем ультрафиолетовую лампу и видим подсказки от Баши о скрытом проходе на 3-м уровне, о чем мы запоминаем. А на стихотворении начинают подсвечиваться буквы, оставляя слово «1», которое мы вводим на рядом стоящей коробке, и получаем новый пиксельный тайл. Мы запускаем уровень «Тернистый путь», в котором добираемся до пропасти, которую невозможно перепрыгнуть. Запоминаем про это и переходим в следующий уровень «Скалистые скалы». Здесь мы находим деревянную рукоятку,
и находим то самое скрытое место, о котором нам сообщил Баши. И там находится лезвие кирки, которое мы соединяем с рукояткой и получаем полноценную кирку. Используем ее на камне в хижине и получаем кусок камня в форме куба. Возможно, вы уже догадались, что этот камень нужно перетащить в игру, когда мы будем находиться над пропастью. И благодаря этому сможем перепрыгнуть ее и найти там новый пиксельный тайл. Ха-ха, а ты умнеешь на глазах. Не верится, что я нашел такого веселого и умного друга. Ты становишься все более подготовленным. На следующем уровне с названием «Эхо-камера» мы находим подсказку коробки в хижине. Нам нужно провести круг к квадрату, не задевая треугольники. То есть нажимаем на коробки 3 раза вправо, 4 раза вниз и 1 вправо. Мы получаем последний пиксельный тайл. Применяем все тайлы на новом мире «Пустынный остров» и заходим в него. Я вижу, что ты хороший человек. Я очень хочу посмотреть на тебя вблизи. Я уверен, что ты не сделаешь мне больно. Тут я живу. Тут я провожу все свое время в одиночестве. Они создали меня. Подарили мне жизнь. Но не подумали о том, что мне нужны друзья. А в жизни ты еще прекраснее, прямо как я. Позволь мне осмотреть тебя, а теперь ты должен играть, пока я буду наблюдать за тобой сзади. Мы попадаем в пещеру, где живет Бенни, и он просит нас собрать все желтые точки, постепенно показывая свой дом и пугая нас. Забрав последнюю точку, он говорит, чтобы мы не боялись, ведь мы теперь принадлежим ему. Раздается звонок от Итана, который сообщает нам, что все сработало. Кажись, его больше нет в офисе компании, так что Бенни направляется к нам в хижину. Он просит, чтобы мы заслужили его доверие, и тем самым он покажет нам нужный нам пароль для отключения ядра. То есть мы все это время были отвлекающим фактором, чтобы Бенни переключился на нас и ушел из офиса компании к нам в хижину. В теории мы можем понять, что Итан все это время в реальности находится там и ждет, чтобы мы сообщили ему пароль. Но это лишь теория. Мы продолжаем играть. Ха-ха-ха, я напугал тебя. Ты бы видел свое лицо. Обожаю пугать моих друзей. Я иду за тобой. Мы переходим в мир «Пустынный остров». Хижина снова изменилась, и появились новые предметы и головоломки. На картине мы находим отвертку, которой откручиваем панель на одном из появившихся механизмов. И узнаем, что нам нужен аккумулятор, чтобы запустить его. Мы заходим на уровень «Жгучие пески», где, пробираясь через препятствия, находим аккумулятор. Но к нему подключен ток. В хижине мы видим рычаг, дернув который, в игре отключается электричество, и мы можем взять аккумулятор. Затем применяем его на механизме и видим подсказку к коду. На втором уровне под названием «Крошечная крошка» нам нужно посчитать все ящики, монеты, облака и кактусы. И получаем комбинацию 2744. Открывается ячейка, в которой находится новый пиксельный тайл. Но он выглядит иначе, и на нем находится бинарный код, который расшифровывается как alone, то есть на русском «один». На механизмы мы видим подсказку, что в первом мире, на первом уровне, нам нужно прыгнуть на ящики в определенной последовательности, в специальном месте. Мы делаем это и получаем новый пиксельный тайл, бинарный код на котором расшифровывается как I am, на русском «я». Мы возвращаемся в третий мир и переходим на третий уровень под названием «Это Мираж». Здесь мы добегаем до цифр и используем их как подсказку к последнему сейфу в хижине. Используя линии на сейфе и цифры, мы получаем пароль 8249 и получаем последний пиксельный тайл, бинарный код на котором расшифровывается как «here», на русском «здесь». То есть полная расшифровка бинарного кода «Я здесь один». Мы вставляем все найденные пиксельные тайлы и попадаем в неизвестный цифровой мир, в котором Бенни начинает с нами разговаривать. Способен ли ты понять, что я чувствовал? Брошенный в одиночестве, неполноценный. Вот так я себя чувствовал. Запертый в мрачных стенах, пропитанных отчаянием. Я покажу тебе, что я сделал за это время. Они пытались избавиться от меня, бросить меня, но я умнее, чем они. И с помощью того кода, что они оставили, я создал нечто большее. Теперь я могу отпустить тебя. Пора тебе столкнуться с последним испытанием. Все, что ты проходил до этого, детский лепет.
Разрабы не знают, как создавать стоящие испытания. Сейчас ты узришь мое творение. Нам предстоит пройти 7 испытаний от Бенни. И все они будут на скорость. Первое испытание – это пародия на Flappy Bird. Во втором нам нужно прыгать по коробкам, отталкиваясь от них. В третьем успеть пробежать через преграду. В четвертом прыгать на длинные дистанции. В пятом слушать Бенни и прыгать туда, куда он скажет. В шестом будет мигать свет и мешать нам пройти уровень. И последнее, 7-е испытание, состоит из комбинации из всех предыдущих. После успешного прохождения всех испытаний Бенни обратится к нам. Не могу поверить, что ты справился. Ха-ха, это было так весело. Я знал, что мы будем играть целую вечность. Теперь-то, как мы настоящие друзья, мне нужно тебе кое-что показать. У нас получилось войти к доверию к Бенни, и перед тем, как нас забрать, он показывает нам свою лабораторию. Именно здесь он начал создавать код для себя. Разработчики думали, что избавиться от него будет так же просто, как и создать, но они ошибались. То есть Бенни начал сам себя программировать, вплоть до взаимодействия с нашей реальностью. Мы видим нужный Итану пароль от ядра и срочно меняем картридж на сон Итана, в котором Итан срочно вводит пароль для отключения ядра, и происходит мощный взрыв. Уничтожающий Бенни и Итана. Работа выполнена. После всего пережитого, что теперь кажется не более чем кошмарным сном, ты окончательно избавился от него. Бенни мертв, и теперь ты надеешься, что он никогда не вернется. Это является 3-й концовкой игры, но есть и 4-я. Чтобы ее получить, нужно собрать все коробки и монеты в игре. И тогда, после взрыва ядра, нам поступит звонок, в котором мы услышим, что каким-то образом Баши, который все время прятался в кустах, боясь Бенни, жив и связался с нами по телефону. По всей видимости, это намек на продолжение игры в будущем. Великолепно проделанная работа. Ты поступил как нельзя лучше. Благодаря этому ты не только помог Итану осуществить его замысел, но и удостоился мистического звонка. И вот теперь, наконец, ты можешь спать спокойно, зная, что проделал чертовски хорошую работу. Поздравляю. Вот такая история. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Telegram. Ставьте лайки, комментируйте, делитесь с друзьями. И увидимся в новом видео.